Нам кажется, что о войне мы знаем все, но это неправда. Есть еще одна, неизвестная нам война. От нас был скрыт целый мир, женский. Их война осталась неизвестной. Левый! Левый! Раз, два, три! Левый! Левый! Раз, два, три! Равнение в строю! Левый! Левый! Раз, два, три! Левый! Раз, два, три! Левый! На месте! Стой! Разойтись! О, Ритуха, с возвращением! Когда бой? Да хоть сейчас! О, новенькие? А ты давно старенький стал? Да давно, уж давно! Сейчас ты поедешь домой, а я тут останусь. А ты скоро приедешь? Скоро, скоро, как только закончу дела. Ведь родину надо защищать. Ведь родина превыше всего. Ешь кашу, слушайся бабу Нюру, будь умничкой! Сестра! Несите его в санчасть. Краснова! Разные люди, разные судьбы. Все они в одну дверь вошли в платьице, а в другую вышли в юбку, пошитых из вещмешков и гимнастерках. Принятие воинской присяги. Приступить. Я Мария Краснова. Я Маргарита Миронова. Я Зоя Линская. Я Таисия Кузьмина. Я Раиса Цветкова. Я Галина Журавлева. Я Зинаида Лебедева. Вступая в ряды Красной Армии, перед лицом своих товарищей по оружию, перед лицом родной многострадальной земли, перед лицом всего народа. Поздравляю. На войне им предстояло прожить две жизни. Одну мужскую, другую женскую. Они быстро стали солдатами. Они клятву дали, великую клятву, клятву Гиппократа. Им надо жизни спасать. Это тяжело, каждый день видеть смерть, особенно смерть близких. Все хорошо? Да, до свадьбы все заживет. Зай, дай раствор. Проверить на перевязку. Вы выпили лекарство? Так, точно. Вы любите музыку? Вы нашли мою пластинку? Да, это Зоя Ильинская. Взяли ее с собой на фронт. Я всегда беру ее с собой, ведь на ней самые душевные песни, а исполняет ее самая красивая девушка в мире. Вы знакомы с ней лично? Нет. Я никогда ее не видел, но я знаю, она самая-самая. А давайте послушаем. Поставьте пластинку.
Зой, ну включи! Что-то случилось? Нет-нет, все хорошо, я сейчас ее поставлю. За все спасибо, добрый друг, за то, что был ты вправду другом, за тот в медовых травах луг, за месяц тоненький над лугом, за тот в медовых травах луг, за месяц тоненький над лугом. Зоя, я знал, что я вас встречу. Моя мечта исполнена. Теперь можно умереть спокойно. Странные вы мужчины. Встретил мечту и уже умирать. Хоть бы цветы подарил любимой певице. А может, и подарю. Женщина на войне преодолевала страх легче, чем мужчина. Их бесстрашие наводило ужас на противника, ведь они были предельно жестокими, но не каждому это удавалось. Стойте. Давайте его убьем. Давайте оставим здесь. Их не жалеть надо, а ненавидеть. Его нужно взять в плен. Он может знать что-то нужное. Вяжите его. В разных частях армии воевало около 800 тысяч женщин, которые освоили непростую мужскую профессию – быть солдатом. Выслеживание врага, диверсии, поджоги. Тая, поздравляю с успешно выполненным заданием. Спасибо. Следующая цель будет Махновка. Приказ понятен? Выполнять. Был нелегкий выбор – сжечь родной дом или отдать врагу. Наконец-то ты приехала, я тебя так долго ждала. И я соскучилась. А ты больше не уедешь? Давай. Война – это прежде всего убийство, а потом тяжелая работа, а потом и просто обычная жизнь. Пели,
влюблялись, накручивали бигуди. А давайте их поженим. Эй, гармонист, сыграй-ка, свадьба же. Да сыграй. А у нас и фата есть. Разрешите войти. Разрешаю. Получите задание. Цель обозначена на карте. Выполнять. Есть. Стрелять живого человека после фанерных мишеней было трудно. Дрожат руки, бегут мурашки по телу, какой-то страх. Первый раз страшно, очень страшно, а потом привыкаешь. Солдатик, ну не умирай, пожалуйста, не умирай. Нет, не умирай, пожалуйста. Не умирай. Ну не умирай, пожалуйста. Да,
Там немцы, немцы, много немцев! Нас окружают! Мы с ним не пройдем! Пройдем, побежали! Его надо Пойдемте, пойдемте скорей. Стой, не делай этого! Погоди! Туда, туда! Не делай этого! Стой!
Когда в глазах застынет свет, кому сказать, что смерти нет? Кому теперь приснится сон о том, что этот мир спасен? Кто улыбнется мне в ответ, где нет тебя и смерти нет? Смерти нет. Смерти нет. Смерти нет. Сколько еще осталось дней нам быть с тобой, живи скорей. В моей душе холодный лед того, что не произойдет. Слепая боль, семь жадных бед, но нет тебя и смерти нет.